Не дай ему нас увидеть впредь. Ебать, созвучка. Здорово, народ, Властелин колец, Голум. Блять, выйдет игра в 2022 году. Не знаю, что можно придумать, блядь, по Властелину колец, чтобы играть за Голума. Этот упырь, блядь, провожал двух гномов, по скалам водил, чтобы они кольцо, все власти или что-то такое, блядь, уничтожили в черном глазу Саурона. Давайте посмотрим, не знаю, что можно делать. Возможно, в игре придется скидывать этих гномов со скал или скидывать их в лаву вместо кольца. Вот, потому что в фильме он постоянно кричал, блядь, его прелесть, кольцо, всякая хуйня. Давайте смотреть. Озвучка пиздец. Они найдут нас. Они увидят нас. Конечно, если так орать будешь, долбоёб. В рейтинге, блядь. В каком рейтинге? Пиздец, ебло. Лошара, блядь. Сука. Фанат МК-11. Мерзкие грязные орксы. Убьем их. Нет, спрячемся. Нельзя, чтобы... Пиздец, блядь. Это какой жанр игры, блядь? Хоррор или стратегия или гонки? Мерзкие грязные руки. Попала наша прелесть. Похоже, я был прав. Он будет мочить всяких гондонов, блядь, сбрасывать со скал, на них выливает всякую хуйню. Будет им мешать, убивать, защищать свое кольцо. Интересно, будет онлайн-режим? Властелин колец. Голум. Озвучено специально... Да мне насрать. Ну чё, блядь, в трейлере ничего не показали. Игра будет выпущена на... На кон, блядь, на дайдалик, блядь. Чё за хуйня? PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox, Steam, блядь, Nintendo. Короче, везде выйдет. На Game Boy только не выпустят, блядь. И на Sega. Ну, а так будет везде. Все смогут в это поиграть, блядь. Ну, в трейлере ничего не показали, но похоже, что в игре будем всех мочить. Защищать кольцо, сбрасывать со скал, устраивать ловушки. Ну хуй знает, посмотрим, блядь. Вот. Пишите в комментариях, что думаете про эту игру. Вот, если вы Властелин колец, смотрели фильм, если вы фанат этой франшизы. Вот, возможно, здесь будем Гэндальфа ебать. Посмотрим, что нам покажут, что выпустят в 2022 году. Вот, на этом все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, комментируйте. И всем до скорых встреч. Всем пока.